Тяжеловато там, конечно. Ну, надо было, чтобы не подпустить врага. Ну, они как бы периодически подходили, но мы их типа отбивали. Но в основном страшно было, когда летало. Все, это было очень страшно. И залетали в блиндаж, и очень было страшно. Я там ранение получил, лежал в госпитале, как бы вытягивали двухсотого еще. В них стреляют, они как вот то пушечное мясо ходят вот, по кукурузному полю, вот это корейцы там Корейцы, я не но этих бурята там вот этих ходил, на, когда заходил там вот это через этих как их называть? через них переходил, трупы лежали, сгоревшая техника, ну как-то тяжеловато было идти, но надо было идти. Пешка я выходил, погода была, туман, можно было выходить. В основном тяжело было вот эти яркие воды, массы, вот это тяжело было. А так километр 800 метров где-то надо было участок этот пройти. Ну, один раз я попал, пришел по низу, не знаю, почему они туда и шли. Но у нас как раз был такой обзор хороший, мы с Блин даже вышли, и они шли, нам сказали, что вам оно, а ну, когда туман, они подходят, просто птички не видят ничего. И они шли, и вот это через, понад железной дорогой, и тут как-то попали, они по... И после того, вот это в основном только активишки вот это нас кошмарили в основном. Ну, а когда погода уже так, туман уже можно было, ну, на, на дверь, ну, не выйдешь, на, невозможно выйти. После того, получил ранение и отправили его в госпиталь. Повидал пи***, плен, ну, пленник, брали в плен там. Я видел, как они были привязаны, их там держали, там, вот так, скотчем, вот так. Нас быстро эвакуировали, потому что пораны не были, То в ногу, там, у этого. Но в основном скиды были, скиды, скиды, фосфор, что хочешь, скидывали. Не успевали противогаз задевать. Понятно, что это ихняя территория, у них там очень много всего было. Вот это было наивообще. Зайти и выйти, патроны, цинк, патронов внести, все на себе. Это надо, это очень тяжело. Там сбрасывали еду. Мы там бывало выходили, когда погода была туман, а так вода, цинк, патронов. Ну вот эти перепады, вот эти вот ярочки, конечно, тяжело их, по ними подниматься. Это а когда оно все летает, это... И надо и небо смотреть, и как-то это все... Но мы в основном, они как бы залетали, но не в блиндаж, они залетали при выходе. Мы там маскировали сетками, чтобы он туда не залетел. Но когда они ну, выпаливали эти сетки, скидывали специальный этот. Пока он ехал перезаряжаться, мы опять сетку натягивали, быстро все это делали, потому что моментально прилетали обратно коллектив хороший, как бы по братыми можно положиться на пацанов. Я уже как бы третий год уже всех знаю. Молодые приходят, подсказывают что-то молодым, как бы что и как, к чему. По-разному. И готовим сами,